Всем привет, друзья! Сегодняшний небольшой ролик будет посвящен Вести SV Cross. Пробег на данный момент составляет 7000 километров. И с момента замены масла проездил 3000 километров. На 4000 менял. Вот. И интересно самое то, что долил 100 грамм масла примерно. То есть, видимо, то было обкаточный тот момент, когда подъедало. Сейчас вот за 3000 километров 100 грамм это практически не ест, не кушает ничего. Что касается подвески, точнее стука в подвеске, мне все-таки удалось сделать ее максимально тихой. Каким образом? Образом таким, что и не поверишь. В общем, посмотрел несколько роликов. Надо признать, что вообще присытился Вестой. Ездит она, ездит, хлеба не просит. И не интересуюсь уже, не смотрю особо роликов. Тем более смотреть там уже и нечего. Все блогеры, широко известные в узких кругах, снимают, я уже не знаю, лишь бы что-то снять. Из пальца высасывают. Поменял зеркало на Весте, купил новые коврики на Весту, приехал в деревню на Весте, и все. И вот в этом роде смотреть вообще нечего, поэтому интересного ничего нет, не хочется даже. Вот. А это как-то попались в ленте ролики. Глянул, значит, один победил стук, поставил по гарантии стабилизатор новый, вот этот, который сейчас меняют, а другой тупо выкрутил резиновые эти отбойники на капоте. В общем, капот подрегулировал и говорит: все, тишина, подвески, все. Ну, я не знаю, я ради эксперимента решил пойти самым легким путем, попробовать капот, вариант с капотом испытать, как говорится, у себя. Вот. И вы знаете, был удивлен. То есть реально я выкрутил вот эти вот резиновые штуки, они были затянуты до конца. Вот. Открутил их каждую примерно на 2 оборота. Попробовал, капот, ну, как бы не гремит. И все, и стало очень тихо. Я не скажу, что вообще прям чувствуется звук вот этой вот жесткой подвески, но стало очень тихо, так скажем. Плюс к тому я перешел на 16-е весной колеса, диски, вот, стало мягче гораздо. И плюс вот этот, видимо, у меня проблема была в капоте. Он, наверное, прыгал, бил, был зазор, и вот он бил по вот этим резинкам на кочках. Создавался вот этот неприятный пум-пум-пум звук. Сейчас, слава богу, его нет. Если кто-то из вас менял вот этот вот стабилизатор, ставил нового образца, вазовский, и стала прям супер тишина, и, как некоторые там говорят, и управляемость вообще другая, там все, вообще новая машина. Вот, напишите, пожалуйста, в комментах ваши ощущения. Стоит вообще менять, потому что я не меняю, потому что у меня никакие резинки ничего не скрипят, у меня все нормально. Со стабилизатором, со всеми этими резинками. Вот. А вот обратите внимание на качество сборки. Вот дверная карта. Здесь вот такой зазор, а дальше вот так. На палец. Ну, какая фигня торчит. Вот, и дальше уже нормально. Здесь, походу, клипса выскочила. Вон она торчит. Сейчас попробую ее хлопнуть. Надавить. Вот и все. Немного додавил, и на место стало. Теперь все в порядке. Идем дальше. Написала как-то, значит, на почту АвтоВАЗу, задал вопрос. Точнее, не я сам написал, а они меня каким-то образом спросили, может, ролики мои смотрят, не знаю. Кстати, кому вы, если писали тоже, то напишите в комментах. Может быть, не мне одному, а у всех спрашивают. В общем, написали мне на почту, доволен ли я выбором автомобиля, что-то в этом роде, АвтоВАЗ. Ну, я, естественно... и хотите ли вы задать какой-то вопрос по поводу... Есть какие-то нарекания, может, что-то такое. Вот, значит, ну, я и задал как бы вопрос по фиксаторам дверей. Написал, что они как калитка, вот, болтаются. И что, будут ли они что-то делать с подвеской, почему она брякает так. Вот, на что
дали мне ответ. АвтоВАЗ все-таки ответил, что на данный момент официальной информации на этот счет нет. Вот, обратитесь к дилеру. Вот как-то так. Даже интересно, если я обращусь к дилеру с фиксаторами дверей, что они мне предложат? Пружину от дверей, от входных поставить или доводчик, может быть? Ну ладно, это юмор такой. Скажу еще пару слов положительных про багажник Lada Vesta SV Cross. В общем, пришлось мне его потестировать по назначению, что называется. Вот, значит, съездил на рыбалку, набил полную, все нормально, все поместилось. Вот. И второй тест был посерьезнее. В общем, привозил компьютерный стол и решил на своей машине его перевести. 1,5 метра длиной был, и высота где-то 80 сантиметров, по-моему. Вот. Сильно не разбирал его, буквально на 3 части. То есть положил столешницу, разложил сиденье, вот, и 2 крупных части так вот сложил. В общем, все поместилось, довез, все отлично. Универсал в полной мере, что называется. Ну и на этом, пожалуй, все. Всех с наступающим 9 мая. Пишите в комментах ваши отзывы о ваших авто, что интересного. Вот, ну а с вами был Юрок, канал Step to Step. Пока-пока.